Всем привет, мои любимые друзья. Да, простите за отсутствие на ютубе, но сегодня будет очень даже классное видео. Метель. Игра, в которую играл мой любимый ютубер Юджин. Вы его все знаете, наверное. Ну и в честь него тут добавили главу. Что ж, давайте в нее и поиграем. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Рекламка небольшая, но это хорошо. Зато будет чем питаться разработчику. Что ж, история интересная. Так. Я где? Во-первых, нужно разобраться, где я. Я дома? Или я в сарае? Скорее, очевиден второй вариант. Скорее, тут нужен третий. Я в клетке. Так. Оно открывается. Погоди, что? Что это здесь? Что это такое? Что за палка? Опа, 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 жопа. Оно открылось. Тут собака. Овчарка какая-то. Так, метла. Ее можно положить на место. Это неспроста. Так, а вот эту тумбу вообще можно открыть? Черт! Здесь он ничего не заметит. Сделаю вид, что ничего не произошло. Верно подметил. Сидим. Надеюсь, он ничего не заметит. Я слышала, что в этой игре он очень дотошный. И помнит каждую деталь. Поэтому будем аккуратней. Вот это жестко с собачкой. Слышь ты, дядя, зачем ты так с собакой? Ты чё ко мне подходишь? Уйди. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да что? Ну, вроде все на месте. Игра умеет пугать. Игра умеет пугать. Погоди, но у меня же еще есть шкаф. Шкаф. Заперто на ключ. Заперто на ключ. Я не понимаю логику этой игры. У меня отмычка. Ладно. Так. Что за крест? Лампочка. Окей. Открываемся. Так, надеюсь, я сейчас попробую по-быстрому пролутаться. А ты что на меня не лаешь? Ну-ка, ладно. Опа! Я, походу, знаю, от чего этот ключ. Побежали. Да. Так, а от чего этот ключ? Отсюда? Нет. Явно не отсюда. Забыл сказать, что тут еще в траве спрятаны капканы, поэтому буду поосторожней. Отсюда? Ебой. А что за щиток? Щиток закрыт. Ой, блин! Блин, походу придется бежать отсюда. Где? Я тумбу закрыл? Да. Все. Все аккуратно. Вроде он ничего не должен заметить.
все улики скрыты. Он опять идет. Зачем ты туда идешь? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Игра умеет, я еще раз говорю, пугать. Открывайся, Сезам, откройся. Так, раз. Блин, какой предосторожный маньяк поставил, блин, сигнализацию тут. А ну вырубись. Блин, чувство такое, будто я должен найти какую-то вещь, которая его откроет. Ладно, на свой страх и риск. Поехали. Ладно, он не должен ничего опять заметить. В шкафу ничего не было. Может, сюда-то под дощечками? Игра. Ну. Да, я ж ничего не могу делать, пока он пришел. Так, погоди-ка. Почему он сюда постоянно ходит? Что-то здесь не так. Что ему не нравится? Ну, вроде все на месте. Иди. Катись колбаской отсюда. Да. Здесь ничего нету. Чёртова. Погоди, а что я... ну да, ключ. Ключ. Так, погоди-ка. В стиле Грэнни. Капканчики. А здесь это... Да. Ну где ключ? Ключ. Я сюда не пойду. Хотя там может быть что-то интересное. Что это за кухня? Это кухня. Неиспользуемая локация. Как сказать? Неиспользуемая. Где ключ-то найти? Может, отмычкой? Нет. Отмычкой не сработает. Погоди. А если... У меня же там дыра напрямую в комнату. Ага! Слушайте, ребят, я не знаю. Может, я посмотрю рекламу по-быстрому. Так, ну что ж, ребят, я посмотрел. И мне нужно пойти в дом маньяка. Давайте прям по-быстрому. Что-нибудь залутаем. Ой, я это залутал. Так, тихо. Возвращаемся в камеру. Будто ничего не было. Все нормально, ребят. Ну, вроде все нормально, да? Да. Блин, я свет не выключил. Сейчас он убьет меня. Черт, я забыл свет выключить. Я понял, что он меня не с первого удара убьет. Ну, хотя бы что-то. Че идешь? Так, погоди-ка. Сейчас ножом врежу. Что-то здесь не так. Кто открыл шкафчик? Ты серьезно на это стал обращать? Ай! Ни хрена себе каратист. Ну ничего, сейчас покажем ему, где раки зимуют. Я появился снова. Может, я смогу срезать? Да. Ключ-ручка.
Я вот, кстати, так и не понял, от чего ключ-ручка. От чего может быть ключ? Погоди, а тогда зачем я это все делал? Слушайте, ребята, я что-то совсем силе. Сейчас я посмотрю. Сейчас я посмотрю еще одну рекламку. Что-то я вообще не понял. Я, конечно, знаю, от чего вот эта ключ-ручка. Походу знаю я. Хотя, может, и не знаю, но... Погоди-ка. Да. Выключить. О, да. Слава вареным яйцам. Теперь я могу посмотреть, что здесь было. Так, а это что за место? Отличное место, чтобы спрятаться. Спасибо, что подметил. Так, стул. Я реально могу подобрать стул? Ладно. Крест. Может, я тогда смогу достать? Ну-ка. Отдай. Да. Забираем стул. Блин. Я помню, что Юджин показывал какую-то секретную кассету, лежащую здесь. Да, там что-то реально лежит. Так, залази на стул. Да, реально кассета. Так, я походу догадываюсь, для чего эта лампочка нужна. Здесь темно очень. Видимо, ее нужно вкрутить. Только вот тут настолько темно, что тут даже не поймешь, куда вкручивать. Вот сюда. Вкрутили. Теперь вроде там должен быть переключатель света. Ух ты. Вот и он. Открыть. Точнее, включить. Так. Я пробрался. Здесь что? Уху-ху-ху-ху. Уху-ху. Уху-ху. Так. А это что такое? Выглядит подозрительно. Мне нужно найти отвертку. Так, погодите. А что вот это вот за? Что здесь? Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Вы поняли, что это была за кассета? Это были слова Юджина. Он представлял эту игру себе. Охрененно. Так, ну я помню, что вроде где-то около той двери, которая заперта до сих пор, есть, короче... Погоди. Стул надо вернуть. А то вдруг заметит. Так. Здесь же вот это вот вентиляционная шахта. Или что это? Ну-ка. Что здесь? Опа! Игра сделала мне небольшой подгончик.
можно спросить, а зачем я это делал? Старая дверь. А зачем я... Там что-то лежит. Мне нужно найти, походу, смазку, потому что я вижу, что оно заржавелое. Так, пора продвигать меня дальше. А на кой хрен мне, собственно, нужна отмычка? Типа я уже отмычил себя. Так, здесь я лазил. Я только что заметил, что на меня смотрит собака. Я ухожу. Так. Что здесь можно взять, а что забыть? Да блин, мне походу в очередной раз придется подсказкой пользоваться. Очень-очень сложная генерация. Дело в том, что здесь постоянно рандомно генерируются эти. Так, открываем. Заходим в комнату и начинаем смотреть рекламу. Ой, ребят, простите, я забыл включить запись. У меня часто такое бывает. Но я, короче, могу рассказать все по-быстрому. Короче, я нашел смазку, с помощью которой открыл ту заржавевшую щеколду. После чего нашел там шкафчик, в котором лежали кусачки. С помощью кусачек я открыл шкаф, из него посыпались бутылки. Я бутылки убрал с помощью метлы, ну и меня заметил маньяк по одной простой причине. О, отмычка-то не... А, ну, да, у меня последняя жизнь. Если сейчас запылью, это будет хана. Так, теперь нужно вспоминать, что я делал. Хотя бы... Так, стоп! А где все мои вещи? На место все вернул. О, деревянная рукояточка. Топор. Я, походу, понял, для чего он мне нужен. Ребят, уберите детей от экранов. Хера! Не зря я у бабушки бегал месяц. Теперь он не должен меня убить. Ни за что. Я скрыл все улики. Пожалуйста, игра. Пожалуйста. Если он меня сейчас убьет, то это была последняя попытка. Что случилось? Попался! Короче, ребят, я не смог пройти метель. Но это было достаточно... Прям достаточно круто. Мы послушали кассету. Узнали, что Юджин думал об этой игре еще тогда, когда она не вышла. Ну, в принципе. Тут еще есть несколько глав. И я потом обязательно поиграю за каждого из них.
И, возможно, в какой-то из серий я спасу Юджина. Ну и всех остальных, возможно. Также жду Метель 2. Ребята реально постарались над игрой. Ну а так... Ребят, видео уже затягивается на 20 минут. Давайте, всем пока. Все. Простите за долгое отсутствие. Ну, я временно переехал. Ну, в санаторий. И опять, да. И мне пришлось немножечко, ну как немножечко. Дебил, ты серьезно думал, что твои подписчики будут просто сидеть и ждать? Наконец-то ты хоть додумался что-то снять. Брат, заткнись. Не обращайте. Медик у меня тут на этой... На микрофоне тоже сидит. Всем пока и всем удачи. Гав, гав.